دين بطل شينات ساتو جين دا شوليب تي الله نيجي يتابو رزقي شوم توحيدهم دي عفو عطي تابو ليب دا إمهار الله نيج تابو يلدا جهلو يا شو بيت سشي تسري خوليب تامي فاقيرام نيج تابو هابيزي هدايا تشون نخبة تدهبو ليب بتدب تي تابو حاجة الله نيجي جوجح تشراقي ترخان هارو ليب تابو يوم ديني جير قربو سينا بي إسلام بوك لرازي نعمة تنتو راب تابو يوم دي عالم كانتي زيها بي علم شول إيمن آدم العدين هابو روشي نازو قبول جيها بي قبول هابي ياسي روغل شورو طال شيوو إنسان أستا سايزي جيها ري هرج ميرج جيتون تابو هابي زي توفيق علي لازي نسيب شون هابي توفيق تاسبي شون إسلام جيبي شون إنكارا شول ألو نوخ بيبا چي نوخ مغزا كرازي شهر بيخي زي شهدات شون نور جرخ شون هابي شيك نفاق الدا سرق الطوني زي رسول صفايز قوتي زيتوغي شفاعت هبيز حبيب ويتشيدال محشر الدهي وقول هالمحليك هجي هبدوني الكوچ رب أخيرت قيتلون او جانو دروسي نشربات هجي خويوغي سردوغي چاقو هاريزي روحاني قوة وهو شونت لغي قولو يود فعلو خلف شولاريل خواسا زو بركات عر عدين شوغي زو مقارشي أسفرو روس عرال صبرو تلبت رهم بصور بابزي إسلام توني ياشو التوخي كانيغي توحيد الدروغ القوم ازدا قرحا آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قابلها بالله أحرب الدعاء انگو عجائب تی داغستان اتلی رسول اصل بلگی تقب حدیت حس خلا فاقیت ان بلگی بتاعب تدیر جنشینا خیخی زلیت کل تراز هی قلیب هو این امشارب حد انگو بیتلیت ان بلگو خیزوخ الله حس احرات و ریتیلت تحو امرو بلگو هزو خشورت انگو عجائب تی حساب هبونی علم و طاق و الله گرحن و گوکوت حبیب اصول امت نید خریجونی حس و مخصن طلب رخته بکنه رسول از و ختم نید تیته جونی استعایب جولی و خنده بکنه خون لفا اورید و طاق حریجونی تدو اخو قتلی چی دیو کنه دین و اسلام مالدن نیتوری دیزی تدب دایی بکنه بیتر هنسته دو کنی متاتو روخی زریزی ریکی رو چی ریدی نیت کندو کنه نسرانی یو قلتو ریجرالانی مجوزی یو حرون رترالانی این کار همون برهین کلی و حدو زبیده نیت را تیلان به جزو سر جو نیت داری ترا من بیتر هنوگو نیت لغزارگو نیجی دستن کرا فتا بخچولی خالق توگی هجوم انگر هجونی بونه ها عمی خی عیب کنیگی عزر و بچین جاگو هجونی جیریش هوا نفسد که غی تقصیر تنیگی تابونی جیر غفور منتصد تو ها آگو یا ظلم ملیک ملکت و بچه کمیل ها بینی جیر دود محبه
أقبلي يا إمارك الدقيتو طبيتي يا حكي حقا نخلد حقيقي يا خياس من شرز دغوت سني شرقي تصارت صبعتي دوخات مخلوقات غيتلو خزائي نازي خزرا هيتو بيتشد ريتش رحمتا رسول الله سلطاري طحايا صنوخ بيتشنها بكريم كن للاش داتلو كرما طلطوكا أولياء أزول إرشادات قوة تكينها بي سابتين أو سيد نيشير أوراك اللهم ونوكيزي ما تطلن هاوي إسوسون أذكرا سادة تزدثون سعادة نسبة قوم خضراجي روحاني يلقيسو أوراد أزدثون الله شي زهاري ولا يتلدي إسوال أدب تنوك ودي زي مشور كل طور أزاري مورد أبازور مقاماتك هارون أحمد الوريس الله دود ستوني أمراز الدسا دور حبيب أخرى خليفة ياسي خلط عمرتي نطاري تيزي رحمن دويل بوغو تحياتك راك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين уважаемые جماعات уважаемые гости имамы богословы мы всех вас приветствуем желая мира и милости Всевышнего Аллаха ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату я как ведущий сегодняшнего мероприятия буду говорить на русском языке, так как сегодня у нас присутствуют гости, которые говорят на разных языках. И, альхамдулилля, мы рады этому, так как мечеть, мы знаем, и в свое время, в истории ислама, когда пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, прибыл в Ясриб, в Медину, первым делом он приступил к строительству мечети. Почему? Потому что мечеть – это площадка, это место, где независимо от того, на каком языке ты говоришь, какого цвета твоя кожа, независимо от того, какую должность, какой чин ты занимаешь, какое социальное или материальное положение ты занимаешь в обществе, мечеть приравнивает каждого человека перед Всевышним Аллахом. Так как все, независимо от своего социального или любого другого статуса, все преклоняют свой лик, свое лицо, свой лоб перед Творцом Всевышним, Создателем Аллахом. Поэтому мы сегодня тоже становимся свидетелями того, что эта мечеть сегодня способствует объединению, единству, братству, независимо, несмотря на то, на каких языках мы говорим. И сегодня мы собрались, чтобы восхвалить, поблагодарить Всевышнего Создателя Аллаха, который даровал нам такое благо, как мечеть. Воздать хвалу Ему безграничную, а также восхвалить пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, который нам указал путь, руководствуясь которыми человек обретает для себя счастье как на этом, так и на том свете. И мы делаем намерение сегодня провести этот маджлис ради Всевышнего Аллаха, ради шафаата пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, ради бараката хороших людей, иншаллах рахман. И по традиции мы каждое наше дело по сунне пророка, алейхиссалату вассалям, мы начинаем именно с бисмилля, с именем Всевышнего Аллаха. И сегодняшний наш маджлис, в том числе, мы начнем с чтения аятов Священного Корана. Мы предоставим слово нашему брату Джамалу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبارك عليه بارك الله يا По пути, как сюда ехал, уже заехал вот как раз с асфальта, когда на бездорожье заехал, кто-то может подумать, вот асфальт закончился, плохая дорога началась. Я, честно сказать, влюбился в этот прекрасный уголок. Я в первый раз здесь нахожусь, в том числе в селе Дуранги. И, альхамдулиллах, я вижу и прекрасный джамаат, и прекрасное место на самом деле. Дай Аллах, чтобы он еще больше расцветал. Дай Аллах, чтобы так же, как вот это... Окружающая нас природа радует наше сердце, наши глаза. Дай Аллах, чтобы Аллах Всевышний также был доволен всем этим джамаатом, всеми теми людьми, которые поспособствовали строению дома Аллаха. Сегодня с нами здесь находится почетный гость, который уже несколько лет находится в Дагестане, который приехал из Сирии. И здесь... в том числе обучал и Корану, и обучал другим знаниям, наукам. И сегодня он с нами здесь, в этой мечети, сегодня с нами в этом джамаате. Мухаммад Шами, мы ему сейчас предоставим слово, пожалуйста. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракату. Ихвати ль-кирам. تستوقفني في هذه اللحظات آية عظيمة من كتاب الله سبحانه وتعالى يقول ربنا سبحانه وتعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة أيها الإخوة الأحبة نتوقف عند هذه الآية الله سبحانه وتعالى يقول
في بيوت أذن الله أن ترفع. ما من بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى يرفع في الأرض إلا بإذن من الله سبحانه وتعالى. في بيوت أذن الله أن ترفع. تريد الترجمة بعد الملخص. فما من بيت إلا والله سبحانه وتعالى هو من يأذن في الوقت المناسب وفي المكان المناسب. وهذا البيت ربما نقول ربما تأخر حتى يقام حتى يرفع، ولكن الإذن من الله سبحانه وتعالى الآن جاء. والله سبحانه وتعالى سخر له رجالا حتى يقوم ببناء وعمارة هذا المسجد وإقامته. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. ما الغاية من رفع بيوت الله ومن إقامة بيوت الله ومن بناء بيوت الله؟ في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. الغاية من رفع بيوت الله ومن بناء المساجد هو ذكر الله سبحانه وتعالى، هو رفع ذكر الله عز وجل. ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال في كل وقت. الذكر لله والتسبيح لله وإقامة الصلاة في هذه البيوت يسبح له فيها بالغدو والآصال، وتأتي الكلمة لتصف هؤلاء الذين يفعلون ويقيمون هذه الأشياء: رجال الذين يعمرون مساجد الله سبحانه وتعالى، والذين يدخلون إلى المساجد، والذين يواظبون على دخول إلى المساجد. الله سبحانه وتعالى وصفهم بالرجال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. يترك تجارته ويترك بيعه ويترك محله ويترك دكانه إذا ما سمع النداء، ويجري مسرعا ليذكر الله سبحانه وتعالى. والله عز وجل وصفهم بالرجال، وكأن الله سبحانه وتعالى يقول: المسجد هو منبع الرجولة، المسجد هو المكان الذي يخرج منه الرجال والذي يدخله الرجال. لن تجد الرجال في صلاة الرياضة وفي الملاعب والمقاهي وهنا وهناك في الشوارع. الرجال تجدهم كما وصفهم الله تعالى في المسجد، هنا الرجولة. رجال حالهم لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أيها الإخوة الكرام، هذه الآية العظيمة في وصف المساجد ووصف عمار المساجد، الله سبحانه وتعالى ذكرها في سورة عظيمة اسمها سورة النور. وكأن الله سبحانه وتعالى يقول لنا: النور يخرج من المساجد، النور يخرج من المساجد. وفي آية جاءت قبلها آية أخرى عظيمة جدا يصف الله سبحانه وتعالى فيها نفسه، فيقول: الله نور السماوات والأرض. وكأن نور الله سبحانه وتعالى يعم مساجد الله عز وجل. الله نور السماوات والأرض، ثم يقول: في بيوت أذن الله أن ترفع. فلاحظوا المناسبة بين كلام الله عز وجل في سورة اسمها النور، وبعد مباشرة بعد آية تصف نور الله سبحانه وتعالى، الله عز وجل يذكر المساجد فيقول: في بيوت أذن الله أن ترفع. فنور الله سبحانه وتعالى ينبع من هذه الأماكن ويخرج من هذه الأماكن ليعم الدنيا كلها. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الإخوة القائمين على هذه المساجد، أن يكون هذا المسجد مكاناً للنور، يخرج منه نور الله
ويخرج منه نور الإسلام، ويخرج منه نور العلم، ويخرج منه نور التسبيح ونور الذكر، ليعم ليس فقط هذه القرية وهذه البلدة، بل كل القرى والبلدان التي من حولها والبلدات التي من حولها. وأتوجه بالشكر العظيم لمن ساهم في بناء وفي عمارة هذه المسجد، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعمر قلبه وقلب أهله وأسرته وقلب كل هذه قلوب أبناء هذه القرية أن يعمرها بالإيمان، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم سيدي، أرحمك الله عاجلا وآجلا. Коротко, если перевести, уважаемые братья, он упомянул аяты, где Аллах Та'ала описывает, то есть возвеличивает тех людей, которые строят мечети, и также Аллах Та'ала возвеличивает тех людей, которые приходят в мечеть и совершают там ибадат. Поэтому и также наш гость выразил благодарность баракаллах тем людям, которые стали причиной, то есть построили для постройки этого прекрасного мечети, и делал им дуа, чтобы Аллах Та'ала таким образом, то есть нуром осветил их сердца и их родных тоже, и чтобы Аллах Та'ала их сохранил от всех зло и балагов. Пусть Аллах Та'ала примет всех, все наши пожертвования и нашу силу, которую мы сюда давали, на кратком размере. Вальхамдулиллахи Рабби аль-Алямин. Баракаллах, шейх. Мауляя, салли ва саллим даиман абада аля хабибика хайрил халки куллихими. Мауляя, салли ва саллим даиман абада аля хабибика хайрил халки куллихими. يا ربي صلي على المختار من مضارين والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا وصلي ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطاي الدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله أووا وقد نصروا وبيانوا الفرض والمسنون واعتصبوا لله واعتصموا بالله وانتصروا أزكى صلاة وأنمها وأشرفها يعطر الكون رايا نشرها العطير مفتوقات بعبير المسك زكيات من طيبها أرج الرضوان ينتشر عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبت الأرض والمدار وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم
يا ربي واغفر لي تاليها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيدي للعفو مفتقر وقد أتت بذنوب اللاعداء لها وقد أتت بذنوب اللاعداء دلها لكن عفوك لا يبقي ولا يذر والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خضيعا والقلب منكسر أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة لأن جودك بحر ليس ينحصر وكل لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحصر بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه صور مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكام عمر وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة الغرر والآل والصحب والأتباع قاطبتان ما جن الليل دياج أو بدا سحر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Уважаемые братья, уважаемый джамаат, мы знаем мечеть, как упоминается в изречениях пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. К примеру, в одном из хадисов, где упоминается семь категорий людей, которые будут укрываться в тени арша в судный день, когда не будет никакой другой тени. Одной из этих категорий людей являются люди, сердца которых привязаны к мечети. То есть это те люди, которые от азана к азану, от намаза к намазу ожидают посещения мечети. Их сердца привязаны, или они в самой мечети ожидают наступления следующего намаза, или если они вышли по своим делам, они желают, их сердца настолько привязаны, что они хотят вернуться, так как понимают, что это дом Аллаха, в
котором они, забывая от всех своих мирских дел, проблем, могут связать свою духовную сущность со Всевышним Аллахом. Мечеть – это место, где каждый может обрести тот душевный покой, к которому он стремится. Человек, гоняясь за мирским, приобретая для себя имущество, хочет найти в этом успокоение. Кто-то думает, что купив автомобиль, у него будет все хорошо. Кто-то думает, что построив дом, у него будет все хорошо. Но мы на практике, особенно наши отцы, наши деды, не дадут нам соврать и подскажут нам, ведь человек, достигнув цели, к которой он шел в этой жизни, он понимает, что это всего лишь это забвенное, это то, что уйдет, это то, что останется. И он какое-то временное наслаждение только лишь получает от этого. А истинное успокоение души, к которому стремится человек, он получает в поклонении. Особенно, когда он поклоняется в мечети. Дай Аллах, чтобы Всевышний сделал для нас сладким поклонение, чтобы мы нашли на самом деле в этой мечети успокоение наших сердец и душ. Сейчас также к нам прибыли гости из столицы нашей республики. Сегодня с нами руководитель отдела просвещения при Муфтиате Республики Дагестан по городу Махачкала Рамазан Исаев. Я хочу ему предоставить слово, которое нам расскажет о достоинстве знания, ильму. Пожалуйста. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Хвала Всевышнему Аллаху, который даровал возможность присутствовать на этом благословенном маджлисе, как уже упоминали, в котором не спосылается баракат, благодать от Всевышнего Аллаха, в котором Всевышний Аллах прощает грехи тех людей, которые сделали каждый шаг для того, чтобы посетить этот маджлис, и тех людей, которые намеревались, но по каким-то причинам не попали сюда. Мы знаем, что, может быть, не все, но многие знают, что вообще в мире существует около 5000 религий. Вот на данный момент около 5000 религий, и одна из этих всех религий является религия ислам. Вот так же, как мы возвеличивать стараемся, любим, исследуем за религией ислам, есть определенные люди, которые собираются для того, чтобы изучать, узнавать, распространять религию свою. И ислам является одной из этих 5000 религий, которые есть на сегодняшний день в этом мире. Но разница между всеми этими религиями и между религией ислам в том, что мы с вами все знаем, что верующие люди и неверующие люди, они все признали и единогласно утвердили то, что самой авторитетной личностью для всех после того, как пришел пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, на этот свет, является именно он, саллиллаху алейхи вассалям. И уже вот около 15 век пошел уже, более 14 веков, мы знаем, когда вот даже сейчас делали опросы среди авторитетных людей, все они признали то, что самым авторитетным человеком является посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям. Теперь можно задаться вопросом, вот, для того, чтобы понять, что религия ислам, она является самой истинной религией, той религией, которая нужна каждому человеку, который пришел на этот свет. Для этого что нужно делать? Естественно, нужно знать. Несмотря на то, что посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, весь этот авторитет получил по своей божественной милости, то есть это была именно поддержка Всевышнего Аллаха, несмотря на то, что он не писал, не читал, до 40 лет его знали как... Он был обычным человеком среди людей, пока вот пророчество к нему не спаслалось. Он этот авторитет уже тогда поднял, до того, как
уже пошло вахби и так далее. Но тем не менее, мы все знаем, что Всевышний Аллах, обращаясь к посланнику Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, неоднократно напоминает, чтобы мы приобретали знания. Есть сотни хадисов посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, о знаниях. После того, как посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, покинул этот мир, мы уже упомянули, прошло более 14 веков, он нам ничего не оставил. Имеется в виду из мирского, ни динаров, ни дирхамов, ни маишат какой-то отдельный. Он оставил одно наследство, которое он передал своим сподвижникам, любимым, ради Аллаху анхум. Они передали его табиинам. Табиины это наследство передавали таби табиинам. И сегодня это наследство в себе несут улямаи. Это наследство и есть те самые знания, как свет, которые нам помогают избавиться от невежества. Невежество – это то, что любого из нас приводит к таким поступкам, которые порицаются шариатом, порицаются Всевышним Аллахом. И эти знания сегодня распространяют улямаи вот в подобных ситуациях, на подобных маджлисах, в мадрасах. Эти знания, они являются лучом, который нам освещает дорогу для того, чтобы мы добрались именно до того места, в котором Всевышний Аллах будет доволен нами. Как эти знания приобретались, одну из историй расскажу для того, чтобы мы понимали, насколько легко и доступно сегодня мы с вами можем это приобретать. Вот Ибн Аббас, ради Аллаху анху, он является двоюродным братом посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассаляма. Когда посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, покинул этот мир, он подошел к одному из подвижников, ради Аллаху анху, и сказал: «Давай мы с тобой начнем приобретать знания, изучать хадисы пророка, саллиллаху алейхи вассалям, от больших сахабов, так как уже посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, рядом нет». Тот сподвижник ему говорит: «В чем нужда, если есть такие большие сподвижники среди нас, и они живы, у них могут спросить». И он как бы сказал: «В чем нужда в том, чтобы мы изучали и у нас это спрашивали?» Но Ибн Аббас, ради Аллаху анху, его это никак не смутило. Он все равно начал с того дня приобретать, вплоть до того, что он лежал возле дверей сахабов. И он говорит, что его покрывала пыль с ног до головы от того, что он находился вот в таком состоянии, в ожидании, пока выйдет один из подвижников из дому, не хотел тревожить лишний раз. И когда они выходили, видели его в таком положении, они ему говорили: «Ты же двоюродный брат пророка, саллиллаху алейхи вассаляма. Ты бы сказал или отправил бы кого-нибудь к нам, мы бы сами, говорит, пришли, рассказали бы тебе эти хадисы посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям», и так далее. Он говорит: «Нет, я, ну, ильму, оно настолько возвеличено, ильму, то, что не оно за нами должно как бы бегать, а мы за ней должны ходить». И вот таким образом он продолжал до тех пор, пока он не стал востребованным именно людьми. К нему начали со всего мира стекаться люди для того, чтобы приобретать от него знания. И он сказал: «Я, когда изучал знания, находился в таком состоянии, имеется в виду состояние недостатков, униженности в хорошем смысле слов, вот в таком тяжелом положении, но Аллах меня возвеличил уже тогда, когда он стал востребуемым именно этими знаниями». Люди начали со всех уголков к нему приходить для того, чтобы узнавать у него и дальше продолжать распространять религию ислам. Почему знания играют большую роль в нас? Почему? Почему все обитатели морей и океанов, животные, они восхваляют человека, который вступил на путь изучения знаний? Вот такими вопросами каждому из нас можно задаваться и искать ответы на эти вопросы. К примеру, если бы алимы не рассказывали бы незнающим людям, что, например, животное обижать нельзя, тот человек, который рыбу ловит, например, что вот так распороть брюхо, вытащить икру, выкидывать рыбу нельзя и так далее. Вот такие много-много перечислять вещей можно, которые мы по своему невежеству делаем. Исраф, это все.
Если бы алимы этого не рассказывали бы, не доносили бы до нас, то мы жили бы так, как мы хотим, как мы видим, как мы понимаем. У нас не было бы никакого понимания ни в религии, никаких знаний. Мы бы думали бы, что мы делаем правильно. Поэтому вот эти животные, вот эти обитатели морей и океанов, они восхваляют человека, пока он находится в том состоянии, когда он приобретает знания. Они просят у Всевышнего Аллаха прощения грехов для этого человека. Потому что этот человек, он будет разъяснять другим людям, как нужно правильно жить. Так как здесь мечеть открылась, мы все знаем, что мечеть, она украшается джамаатом, посещением намазов, но не лишается и той же возможности, чтобы мы посещали для того, чтобы приобретать опять-таки же знания. Сегодня нам не приходится, как приходилось с подвижником пророка, саллиллаху алейхи вассалям, в том числе и Ибн Аббасу, радиаллаху анху, возле дверей имама лежать и ждать, пока он выйдет, чтобы задать один-два вопроса, получить ответ и пойти домой. Сегодня не нужно нам проделывать какие-то далекие пути, как призывал нас посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, если потребуется, чтобы мы шли приобретать знания даже в Китай. Никуда не нужно идти, не нужно оставлять за собой сотни, тысячу километров, хотя это делали наши сподвижники, радиаллаху анхум, в свое время, и это они все делали пешком, зная и возвеличивая то наследство, которое оставил посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям. Дабы сделать шукру Всевышнему Аллаху за то, что у нас есть, будет благоразумно с нашей стороны, чтобы мы все-таки использовали все эти возможности, все эти дары, которые нам Всевышний Аллах дал. Приходили сюда, спрашивали, отправляли детей, узнавали, распространяли, сохраняли себя и свою семью от того, чтобы мы с вами попали и стали топливом для ада. Пусть Всевышний Аллах нам поможет участвовать во всех религиозных мероприятиях, в конкурсах, в распространении исламской литературы, такие как и газета «Ас-Салам», и все остальное то, что связано, то, к чему призывает имам. Дай Аллах нам тауфик приобретать знания и быть полезным для общества. Аль-хамдулиллахи раббиль аламин. Сейчас позвольте предоставить слово. Мы все не раз слышали, как прекрасно выступает и читает назму наш брат Хайру Мухаммад Хаджи. Пожалуйста, мы хотели бы вам предоставить слово. Ассаламу алейкум. Пожалуйста. Альхамдулиллях. Хвала Всевышнему Аллаху. Я произношу тысячу благодарностей за то, что сегодня нам позволяют вот так собираться, строить мечети, обновить многое еще, что у нас есть. И находятся люди, которые смелые люди, которые это делают и строят по воле Всевышнего Аллаха. Назму это, которую я сейчас намерен прочитать, история про одного человека, который жил во время пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи ва саллям, по имени Салават. Наверняка многие сидящие в этом зале слышали про этого человека, который не решился оплатить закат и остался как бы наедине. На своем родном аварском языке я прошу этот назму. Ахвибуласу Маджита Жужива Решетал Гекхатки Даиму Укудев Ансариаздаса Хатибил Валлад Саалабатин Абум Сочи Укарев Цинги Саалабати Асхабзаваца Хаммаматуль Маджит Царби Цинкура Ратлалдас Суждаби Эмир Харияш Каракубатил Адин, но дот Шухараб. Рухалил Кактаса Салам Курубу Салават, Рухове Уни Укараб, Азкаралгин Дура Расулю Лахас, Хабизи Анчули Вадат Букинчо. Хал Мунафих Забаз Хабули Вадат, Дура Амал Гошибан, Расул Катана. Рахмана Сасаду Хажата Джоку, Хедж Огу Ишила и Хабакана. Расула Стеусун Салабатица, Жиндиго Хуарихи, Хуатин Хуршана, Дица Рет Мугеба Гурде Бакхун, Хезана Хутлезе, Колин Абуна, Гурни, Какбази Дурли Весичин, Ресукли Хуарихи, Хуатин Хуршана. Цинги Хабибас Дибоцитлеян,
بتيرهنا استخون هاريان شحط كل هارنا دوي بوتسي كوني سعلبات بلا بوكينا مصلحات هيك إذا بيجي زبونا هنجي سعلبات بوتسي ملل ديت سان عرب خيالة خدواتنا خيرية وحبيبز هبور بكلام كينغو هينالك إثر كونغو كيجو رسول استي وصل شاب أبيزكي بوتسي تلاب هبون هارون كاتانا هي بوتسي دي كوني حق التورالين تادي بوسون فقير هيد دونك أتانا هنجي سعلبات المراد بازي تادي كير حبيب حيران أونا هو سعلبات هي بوتسي ملتليان بيت إرهان استخون شاد كل هارانا أورق سارون الله استخونا سعلبة العيال مدينة أونا عيال وقن حاجاتي كان حمامة المجيد وقت وقن شهرتم قد إيوي وقن كان كاك جماعتكم باي خناعتنا قادقي بقاني العجل قروكو مجيتاتو شزر عيلكو كيجو عي عمرتنا عن عدلو بيخنا عدم الهيجئتو واقخني كان روزمانجن جماعة جحاكو تانا جوجي عيجي خيخون ريك قدرتشانا سعلبات تقعين دل أصحاب زباز دا أوارقا سيخون تسيخي خبونا هاو نيخير سعلبات كيف تقعرويان كارا تارا بشازي تقلب هبونا هيو عيجي عمرتون علاق قواريشون عاد إيرات بلاهون أنين أبونا إبرا عرو حبيب عدو خولانا قواريش ريك إدا تنكم باجانا إبليس هتول عذاب عقيدات بيخون بلا دوشانيلا شادتول هارانا تنكي حبيباستا زكاة عذابون تأس آيات بوسون جبرائيل شانا الله اس مشوقه هب بك أليزك إيقو چي رسول اس وكيل هونا قرآن حديثة الحكم يميتون سعلابة قيال لبل قشانا شفيع اسو الكلام كاختيل بيان كون كيناب جواب دايان عينيه كون شانا عيادة سا زكاة باق زكيلين كاختيل مراد شايدال خوچون واجانا حجوز جزيات بوغين ظلم حل بوغين حليت بقول مغال بوغين دون أرغن وخيلين خدراج أيان چورغو كيلغو نخريت أنا چورغو كيلغو جلت أدى شدال شانين دوي بلاهان رسول الله تطلاحان بيت إران الله آيات رشت أنا إيو منافقو كين شازي هبون الله رزيك هيو عمر أصحاب صعلبة قيونك الله هيخانا هاد شين بوطسي مال تورو الله زكاة باقزي كيج بشتودا قرا تراب حالا تانج سعلبات صدقة المالي قزي أرغانا أورانا السوقه عيالي راچون چارقو تاروشي واجيني كانا واجون تادي شدو رسول الله صعلبة العيال قبول هريجو قبول هريزي جيو ناقش أنو بلان ناقرة چون آيان شازي هبونا زكاة ناقش أرو چيلان أبون أصحاب زبز دغول روحوني چلقانا حتى عرض إج إب عمرو عدد خانين عدو سبوس ونرات تادي ششانا عدو سبوس ونرات تادي قاچوغو ركب حرب توبو هبورا بأني تواب رحمانا سعلباتي رحمة شلقاو رحم تلان لاس نيل كوغي جيدين بخزمات قدر الدي خيريال بسرودة بي Аллах разы тяги, Хайр Мухаммад. На самом деле, очень важное значение придается, конечно, в исламе выплате заката. У нас в Дагестане, когда был объявлен год заката, были люди, которые не знали, что такое закат, думали, что с них этот долг снят выплатой закату фитра после месяца Рамадан. Закат, конечно же, имеет очень большое значение, и в том числе в социальном плане наше общество только лишь будет процветать, если человек, обретая свое имущество, пополняя свои, скажем, запасы и так далее, в то же время будет думать о других. Сейчас, уважаемые братья, позвольте предоставить слово нашему известному богослову Мухаммад Расул Хаджи Садуеву, пожалуйста. والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Я очень рад быть сегодня вместе с вами, праздновать вместе с вами этот великий праздник вашего села, открытие этой прекрасной, уютной, комфортной мечети. Это большое событие для вас и для всех мусульман этой республики, потому что открытие дверей каждой новой мечети – это великое событие не только для обитателей земли, а также и для обитателей небес.
Также прошу Всевышнего Аллаха, чтобы Он принял сполна труд каждого участника строительства этой мечети. Израсходованы все средства, которые были израсходованы в этой мечети, чтобы Всевышний Аллах принял и приумножил в сотни крат, и чтобы в судный день, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, и обещает, чтобы этого человека ожидал дворец в раю. Коротко хочу, сколько бы мы ни говорили, я считаю, немного говорить и напоминать о пятикратной молитве. Пятикратная молитва – это тот ибадат, который каждый из нас ежедневно по пять раз совершает, но так и всю жизнь должным образом не оценивает. Мы очень недооцениваем этот столб. К сожалению, одним из явлений позора мусульманского общества является распространение среди мусульман таких болезней, как душевные расстройства. Когда мусульманин обращается за услугами психологов, Аллахи, это позор, если откровенно сказать. Потому что мусульманин не должен обращаться к психологам, если он, не говоря уже об остальных аспектах веры нашей религии, если он должным образом исполняет пятикратную молитву. Аллах в Священном Коране говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим». قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Обретут успех те уверовавшие, которые в своих молитвах смиренны, говорит Аллах. То есть молитва — это для нас шанс, мы должны понимать. В первую очередь я это должен понимать. Я ничуть не отличаюсь своим каким-то качеством от всех. Мы все постепенно приобретаем халатность относительно пятикратной молитвы. А ведь пятикратная молитва – это не просто так, да, это фарз, это надо делать, вот омовение сделал быстренько, пошел в мечеть, вышел. Нет, молитва, она возложена Всевышним Аллахом, потому что мы, люди, в этом предписании жизненно, то есть мы испытываем жизненную необходимость. Она для нас необходима, поэтому и возложил на нас Всевышний Аллах эту молитву. Потому что тот, кто истинным, должным образом совершает молитву, он торопится к ней, он ее любит, он думает, когда же наступит время и шанс еще раз встать перед Всевышним Аллахом, отбросить все мирское и искренне привязаться к своему Господу, где нет между тобой, между Ним и между Всевышним никого, где Он вступает в личную аудиенцию со своим Создателем. И какие могут быть болезни у этого человека? Валлахи, тот, кто совершает по-настоящему пятикратную молитву, этот человек отдаляется, избавляется от душевных болезней и от физических болезней. Если говорить об этом, целая лекция из этого выйдет. И поэтому Аллаху Та'аля так и говорит, обращаясь к нам: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим». «Вастаину биссабри вассалях». Используйте для себя как средство от всего в этом дунья, как средство для успеха и в дунья, и в ахирате, сабр и молитву, говорит Аллах. Поэтому наш посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, тот, кто на чьи плечи легли то, что не легло ни на плечи ни одного из проповедников, из даия, потому что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, прошел очень тяжкий путь борьбы, путь даавата, путь унижений, и он находил утешение, спокойствие и приобретал заряд и избавление, исцеление в молитве. И поэтому мы тоже можем это найти. Поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, всякий раз, когда
приближалось время пятикратной молитвы, он, конечно, Биляль никогда не забудет сделать азан. Он вовремя каждый азан делал, но все же посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассаляма, ему говорил: «Арихна биха я Биляль». «О Биляль, дай же нам насладиться побыстрее этой молитвой». Потому что после азана Биляля вставали на намаз. Дай Аллаху Та'аля, чтобы он сделал нас из числа тех людей, которые получают, умеют получать истинное наслаждение от предписания пятикратной молитвы. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Маулая салли ва салим даиман абадан аля хабибика хайрил халки куллихим. Маулая салли ва салим даиман абадан للخلق كلهم.
уважаемые братья, позвольте предоставить слово имаму одной из джума мечети города Махачкалы, имени Сафар Хаман Ханафатаре, пожалуйста. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دорогие мои братья хочу поздравить всех вас гостей уважаемых которые приехали с разных сел Сельчан, жители этого прекрасного села, этим знаменательным историческим днем, для которого мы собрались в этом баракатном маджлисе. Хотел бы в первую очередь сделать дуа после Алхамдулилляха, чтобы Аллаху Та'ала вознаградил тех, кто участвовали в строении этого прекрасного здание мечети, особенно нашего уважаемого брата, достойного сельчанина вашего Джамал Хаджи, и также каждого, кто участвовал в этом богоугодном деле. Пусть Аллаху Та'ала многократно воздаст вам, ниспошлет баракат вас самих, ваших семьях, детях, внуках и правнуках, вашим имуществом. Пусть Аллаху Та'ала использует каждого из нас таких богоугодных делах. И это на самом деле, дорогие мои братья, ниамат Аллаха нам. То, что Аллаху Та'ала использует нас в богоугодных делах, это милость Аллаха к нам. Настоящие умные верующие мусульмане, они никогда тем, что они делали ради Аллаха, не гордятся, то есть не высокомерятся этим, не хвастаются. Кроме как тем, что вот указывает, что Аллах мне одарил такую огромную милость, что Аллах меня сделал причиной в таком-то, таком-то богоугодном деле. Поэтому счастливые люди, те, которые участвовали в строении этой мечети. Потому что пророк, алейхиссалату вассалам, в известном хадисе говорит, «Ман бана лилляхи масчидан валяу камаф хаси кататин, бана Аллаху лягу касран фил джанна». Ау кама кал, алейхиссалату вассалам, тот человек, который построил мечеть, какой бы ни был маленький, даже как гнездышко какой-то птицы, Аллах ему, говорит, построит дворец в раю. Дворец в раю, если человек искренне это сделал ради Аллаха. Но, дорогие мои братья, как вот предыдущие алимы указали на такие важные моменты, что касается вот особенно чтобы мы после того, как построили эти прекрасные здания, чтобы они не пустовали. На это я тоже обратил бы наше внимание. Намаз, о котором говорил наш дорогой, уважаемый алим, и также, как предыдущий, первый, который вот наш гость, араб, как он обращал внимание, чтобы мы посещали, украшали эти мечети не только лишь вот визуально, а чтобы со своим ибадатом, тем, что мы посещаем, собираемся в эти мечети, делаем и'тикаф, вот ибада там, чтобы украшали. Всевышний Аллах в Священном Коране говорит, бисмиллахи ррахмани ррахим, «Иннама яамуру масаджид Аллахи ман амана билляхи валь йаумиль ахири, ва акама ас-салах, ва ата аз-закат, ва лям яхша илля Аллах». Воистину, говорит Всевышний Аллах, возводят мечети, также в комментариях этого аята, украшают эти мечети, оживляют эти мечети, не только лишь стройкой, оживляют ибадатом, поклонением Всевышнему Аллаху. Какие люди? Те, которые уверовали в Аллаха и уверовали в судный день, что они воскрешатся перед Всевышним Аллахом, и что за каждое действие воздастся возле Аллаха. Те, которые совершают намаз, как положено, говорят, «Акама салах». Не просто молятся, говорят там. Там говорится «Акама салах», то есть дают должное этому намазу. Ва'ата зака, выплачивает закат. Валям яхша илля Аллах, и не боятся, кроме как Аллаха. То есть в их сердце только лишь страх от Всевышнего Аллаха. В их сердце вот пояс довольства Всевышнего Аллаха. Вот такие люди возводят мечети, вот такие люди украшают мечети и оживляют мечети ибадатом, говорится в этом аяте. Также хотел бы обратить на тот аят, которым обращал наш дорогой гость, который на арабском выступил,
где Всевышний Аллах в сурату Нур говорит: «Фи буютин адин Аллаху ан турфа'а ва юзкара фиха смуха, юсаббиху лаху фиха бил гудуви валь асаля». Дома, говорит, Аллах Та'ала описывает мечети домами, которые построились по воле Всевышнего Аллаха. Они возводились по воле Всевышнего Аллаха. То есть каждая возведенная мечеть, это возведено по воле Всевышнего Аллаха, на то была воля Аллаха. И если на то воля Аллаха есть, ни одна мечеть недостроенным не останется. Каждому только есть установленный срок. «Ан юрфа ва юзкара фиха смуху» и те дома, в котором Аллаху Та'ала была воля Всевышнего Аллаха, чтобы там поминали Всевышнего Аллаха, говорит. Мечети – это места, где поминают Всевышнего Аллаха. Поэтому раньше, и здесь тоже может есть, я сейчас не увидел, напоминание было часто, вот во всех мечетях почти были, где написано «разговаривать мирские разговоры в мечетях» – это запрещено. Есть мнение, что это харам, и есть карахат. В любом случае, это порицаемое дело. Сейчас то, что в мечетях сидят некоторые люди, особенно молодые люди, которые еще не воспитаны должным исламским воспитанием, то, что они ведут неправильный образ, то, что они, то есть, разговаривают, сидят не как положено и отвлекаются на ненужные вещи, особенно во время даже хутбы, люди молодые сидят в телефонах, ковыряются, они вместо того, чтобы слушать проповедь, и хоть какое-то время, которое они хоть мало находятся в мечети, хотя бы это время посвятить этому ибадату. От этого отвлеченные много людей есть. Вот это мечети, здесь Аллаху Та'ала указывает, что они установлены и возведены для того, чтобы поминать Всевышнего Аллаха. И в этих мечетях читают тасбих, восхваляют Всевышнего Аллаха, возвеличивают его утром и ночью, то есть целые дни и ночи. Для этого они установлены, говорит. Но кто это делает? Дальше Аллаху Та'ала говорит, кто может вот оживлять мечети, ходить в мечети, это риджаль, говорит. Аллах описывает их мужами, мужчинами. В полном смысле этого слова риджаль. И какие риджаль? Риджалюн ля тульхихим тиджаратун, валя байун ан зикриллахи, говорит. Это те мужи, которых не отвлекают их торговли и также купля-продажа, говорит. Вот такие люди, они только ходят в мечети. Как будто бы Аллаху Та'ала в этом аяте указывает, какие мужчины могут ходить в мечеть. Не только лишь образы, а так настоящие мужи. Дай Аллах, чтобы мы были из таких людей. Это милость Аллаха, если Аллах внушает нам ходить в мечети. Если Аллаху Та'ала наши сердца привязывает к мечети, как предыдущий указывал на хадис, где Всевышний Аллах в судный день под троном арша, под троном, то есть под тенью арша, будет в этот жаркий день защищать от этого зноя. Каких семь категорий людей? Среди этих людей раджулун кальбуху муаллакун биль масаджид, человек, которого сердце привязано к мечети. Как покидает мечеть, опять он желает и ждет, когда же ему обратно вернуться, когда же у него будет возможность вернуться в мечеть. Дай Аллах нам, дорогие братья, тауфик, счастье. Это на самом деле счастье, если Аллах внушает и помогает нам ходить в эти мечети. Кто построили, они сделали самое малое, хоть вам, нам кажется, что это самое главное. Самое малое – это здание построить, и так уж сложно. А вот сложно бороться каждый день своим нафсом, вставать на утренний намаз, идти в этот мечеть. В течение дня, когда у нас много дел, работ, оставляя эти работы, идти в мечеть. Вот это трудное. Вот это то, что называется «Аль-Джухадуль Акбар», как пророк, алейхиссалям, в хадисе сказал, мы вернулись с малого джихада, когда вернулись они с боя. К чему вернулись? Вернулись к великому, главному джихаду, большому джихаду. Это борьба своим нафсом. Вот этот нафсом – это самое трудное. Пусть Аллах поможет нам в борьбе с нашим нафсом, я Аллах. Пусть Аллах Та'ала вознаградит вас за каждую копейку, каждый, кто участвовал в этом деле, хоть словом, хоть какой-то поддержкой. И не спошлет баракат вам и нам, и всем мусульманам, я Аллах. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракату. Уважаемый джамаат, я хотел бы здесь задать несколько таких вопросов. У нас здесь такие презенты, книги, тоже в том числе, чтобы мы как-то также поделились и своими знаниями, в том числе небольшие такие, скажем, факты
о мечетях. Конечно же, естественно, находясь здесь, я не могу не задать вопрос, как называется и где находится самая первая мечеть в исламе. Кто знает, пожалуйста, руку можно поднять и сказать. Нет, не в Мекке, вот руку поднимай, да, брат? Алейкум салам. Иерусалим, первая мечеть в исламе. Как? Мечеть Куба, это как раз таки вместе Куба, когда пророк, алейхиссалату вассалям, делал хиджра из Мекки в Медину, в этой местности была построена мечеть пророка Мухаммаду, саллиллаху алейхи вассалям, да, этот... Баракалла за ответ. Что касается первой мечети, не то, что в Дагестане, в первой мечети вообще построенной на территории СНГ, когда, в каком веке она была построена и где она построена? Кто знает, пожалуйста, поднимите руку и отвечайте. Есть у нас? Да, пожалуйста. Точное место сказать не могу, это Латунский район Республики Дагестан. Еще варианты есть у нас, да? Мои источники говорят чуть-чуть другое. Есть еще? Хорошо. Эта мечеть находится в Дербенте. В каком веке была построена эта мечеть? Древнейшая мечеть. В каком? В 8 веке. Ну, хотя бы век, можно здесь уже год даже был назван. Да, пожалуйста, передайте. И еще один вопрос. Есть в истории ислама, в истории пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, мечеть, которая называется Масджиду Зирар, мечеть Зирар, которую разрушил пророк, алейхиссалату вассалям. Что означает это и почему она была разрушена? Да, пожалуйста, конечно. Алейкум салам. Это мечеть, которая была в Медине построена лицемерами, которые, прикрываясь тем, что они больны, там времени у кого нету, там тут, они там собирались, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, впоследствии сказал разрушить эту мечеть. Мечеть, построенная нафиговой Медине, называлась Дар. Да, на самом деле эта мечеть была построена вблизи, не вблизи, а именно в местности той же Куба, имеется в виду, так как пророк, алейхиссалату вассалям, очень любил посещать эту мечеть, приходил туда, посещал ее, и там была построена мечеть. Мечеть, которая приносила наоборот вред. И именно поэтому пророк, алейхиссалату вассалям, повелел разрушить ее. Да, такая история тоже у нас есть. И еще один вопрос. Три самые значимые, имеющие особое значение вообще в нашей истории мечети, вообще находящиеся на этой земле уже. Самые три особо значимые мечети. Кто может назвать? Мекка, Медина и Аль-Акса в Иерусалиме. Да, здесь еще было сказано нашим братом. И эта книга. Сейчас мы также предоставим слово прочитать восхваление пророка, саллиллаху алейхи вассалям, нашему брату Али, пожалуйста. Мауляя, салли ва салим даиман абада, аля хабибика хай, лил халки куллихими. Мауляя, салли ва салим даиман абада, аля хабибика хай, лил халки куллихими. Yeah.
النبي حبيب صخب جنروح هوين المحزد الحول صلى سلام الدخول يا ربي رزقي خمتي حبيب صشفاع هبني جر مجلي سوداء أحمد قندن دشولي درجة بيكي
روح بوصول بساعتك سعادت ناسبها بي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما أبديا صلى سلامك الله خلق شوق خير يا دور حبيب أحمد دا آمين الله يا также гостю, который к нам прибыл, он является полномочным представителем Муфтията Республики Дагестан по Северному территориальному округу и Центральному территориальному округу Хабибулла Хаджи. Пожалуйста. Бисмиллахир рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин Мухаммад ва аля алихи васхаби аджмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Пророк алейхи салату вассалам. Хадис есть, даже Мухаммад Ханафи мне посоветовал арабский не читать, сразу на русский, времени же мало. Судный день, дорогие братья, самый тяжелый на весах – это хороший, благой нрав. Вот такой хадис есть пророка, алейхиссалям. Теперь к благому нраву что приведет? Здесь было сказано, что намаз, кто совершенствует должным образом, намаз, кто совершает, этот человек не то что комфорт, даже психолог этому человеку не нужен. У него гармония бывает в душе. Так надо совершать намаз. А чтобы так намаз делать, что надо делать? Вот от меня следует вот важность сегодня у маджлиса. Когда увидел президиум, говорят, этих ученых, которые сидят, вот тогда я узнал. Я не знал, что настолько серьезный маджлис сегодня. Важность здесь я понял. Вот они скажут, чтобы намаз вот так гармонии искренне совершать, без ариката это невозможно. Человек на доступном нам языке скажу, вне намаза человек над собой работает думать об Аллахе, поминать Аллаха, чтобы в намазе ему не приходилось чуть сосредотачиваться легче, чтобы было ему. Например, один пример. Саду Хаджис Мухаммад из Бактлуха, Куддисасиру. Говорил, оказывается, ты когда из дома выходишь, сегодня отсюда до того столба, чтобы об Аллахе думал, старайся, говорит. Завтра чуть дальше, послезавтра чуть дальше. То есть, куда бы человек ни шел, чем бы человек ни занимался, хузур, хушур, о котором здесь Мухаммад Расул говорил, хушур – это смиренность и мысли об Аллахе полностью раствориться. К этому, дорогие братья, приводит только тариқат. Еще здесь было очень хорошо сказано, Мухаммад Ханафи потом сказал, что мечеть построила не хватает. Рух должен быть здесь. Рухом, душой мечети является прихожане. Вот таким же рухом для ислама является тариқат. Поняли же? Без ариката, бездушные люди здесь присутствуют будут, у них ибада тоже бездушный будет. Душа, чтобы была, за ариқат надо держаться. К чему приводит ариқат? Так как тема же хусну хулук была, хороший благой нрав. Один-два примера. Ибн Мубарак, рахимахуллах, когда к нему пришли люди, у него много мышей завелось дома. Гость говорит, почему бы тебе кошку не завести? Он говорит, я боюсь, что эти мыши к соседу пойдут, ему навредят. Представьте себе,
пускай мне вредят, чем соседу. Вот что такое благой нрав. Еще один пример приведу. В Багдаде один вали, когда соседа дом сгорел, этот вали искренне от души говорил: «Я виноват, я должен возмещать. Ты поджег? Нет. А в чем дело? Я одну сунну пророка, алейхиссалям, оставил, штаны стоя одел, штаны по сунне сидя надо одевать. Безбаракатность моего действия на соседа, говорит, перешло. Поэтому я должен возмещать». Вот что такое тарикат, вот к чему приводят. Еще один пример тоже приведу. Тот же сахаба хадис Мухаммад, 43-м году, это я читал, рассказчик тоже здесь присутствует. В 43-м году, голодные времена, в Хунзахском районе, Любода село проходя от голода, у кого-то там горох бывает, зеленый горох посаженный, два стручка покушал. В 95-м году он внуков отправляет, 5000 рублей тоже дает. Найдите хозяев, ихних потомков, халал возьмите, говорит, это 5000 тоже за это дайте, говорит. Он был устазом, истинным. Вот к чему тарикат приводит. Вот это есть хусну хулук. Дай Аллах, чтобы мы, алхамдулиллах, у нас в Дагестане есть же это, никогда не Хасан Устаржи, когда переживал Сайфулла Кадри, Куддиса сиру, ему написал: «Ты знай, я, говорит, везде был, во многих исламских странах, как в Дагестане бараката ислама, искренности, чистоты нигде в мире нету». Это 100 лет назад пишет. Это все баракат имама Шамиля, имама Гази Мухаммада и истинных тарикатских людей. В наше время тоже есть, братья, алхамдулилла, шукру делайте, держитесь за них зубами. И в конце тоже скажу, когда сюда ехал, мне сказали, я здесь в Дуранге был, между прочим. Я учился в этом медресе, вот Джингутай, вот этом медресе. Один раз на Рузман тоже отправляли, первый курс я учился. Ну, я здесь мечеть какая была, знаю. И мне сказали, мечеть построил Сахавату фамилии, говорит. Сахават — это на арабском перевод же «щедрый» означает. Но я до сих пор не слышал такой фамилии. Для меня что-то удивительное было. Когда сюда приехал, увидел эту мечеть, мысль возникла не то, что фамилию, имя тоже Сахават надо было ему дать. Вот такой хороший мечеть, работу сделал человек. Я его не знаю лично. Ну, работа колоссальная. Пусть Аллах примет. Еще раз говорю, баракат этого, важность этого маджлиса, объединяющий такой баракат, я глазами вижу. Вы тоже увидите, иншаллах, рахман. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Честно, уважаемые братья, предоставим слово нашему уважаемому брату, председателю Совета имаму Гуйнакского района города Гуйнакск, Мурад Хаджи Исмаилову. Бисмиллахи ррахмани ррахим. Алхамдулиллахи, вассаламу ала сайдина Мухаммад ва ала алихи ва асхаби аджмаин. В первую очередь хотелось бы всем выразить огромное баракаллах, благодарность за то, что они принимали участие в таком баракатном маджлисе, в частности нашим алимам, за то, что они пришли, уважая нас, и очень много таких хороших назиданий слышали от них, получали пользу. И мы все знаем, есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, изречение, где он говорится, когда человек приходит за знанием, Аллах Таала ему облегчает путь в рай. Поэтому это такой маджлис, который Аллах Таала, можно сказать, что нам обещал, мы без никаких препятствий будем, иншаллах, заходить в рай. Вместе, дай Аллах Таала нам возможность посетить таких маджлисов, и дай Аллах Таала нам тоже няма там посетит в рай с нашим любимым пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям. И также хочу огромный баракаллах выразить тем людям, которые
помогали в строительстве мечети. В частности, нашему брату, даже он просил, чтобы его имя не упомянул, не называл. Но это мы знаем все, что когда человек, когда наш брат делает что-то ради Аллаха, это у него нет чистый. Но также в другом аяте Аллаху Тааля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, ва амма биниъмати раббика фахаддис». Вы говорите, который дал вам ниъма, людям вы говорите, чтобы они тоже знали. Поэтому это для нас ниъмат, что есть у нас такие люди среди нас. Им огромный барак Аллах. Пусть Аллах Тааля убережет их от всех невзгод, балагов и приумножит их риск на кратном размере. И особо много говорить уже не собираюсь, так как наши великие алими очень много говорили, баракала им тоже. У нас есть новость тоже. По решению муфтията мы хотим назначить нового имама этого прекрасного села Туран-Ый Лабазана. Здесь раньше уже, можно сказать, работал имамом наш брат Муса. Огромную работу он тоже провел. Баракала ему тоже, и пусть Аллах поможет ему тоже в дальнейшем пути, где он будет дальше работать, иншаллах, по благу народа, во благо ислама. Лабазану тоже желаю успехов в столь важном работе, чтобы он показал работу в первую очередь перед Аллахом, чтобы он работал ради Аллаха и чтобы народ тоже был доволен ними. Пусть Аллах поможет Лабазану. Также Муса, хочу ему тоже выразить от нас благодарность. Муса, если вы сидите здесь, если вы с нами, пожалуйста, подходите, пожалуйста, вперед. Муса, баракаллах еще раз, пусть Аллах поможет. У нас также есть благодарственное письмо нашему брату Гаджи Магомеду Арслану Асхаб Алиевичу за то, что они всегда, за то, что он находился рядом с имамом и присутствовал везде, где бы не сделали работу для ислама. Они находились везде. Баракалла им тоже. Есть здесь Гаджи Магомеду Арслан Асхаб Алиев, Асхаб Алиевичу. Гаджи Магомеду Арслан. Вперед, если можно, Лабазан, передашь потом ему. Также хочу выразить благодарность Абдуллаеву Гайрбеку Шапиевичу. Гайрбек тоже очень старался, в частности, в строительстве мечети. Пусть Аллах примет. Гайрбек есть? Баракаллаху алейкум. Еще у нас Магомедову благодарственное письмо Магомеду Касумовичу. Подойди, пожалуйста, вперед, если есть. Магомеду Мухаммаду. Ага, вечерно. Сейчас у нас основное это благодарственное письмо. Хабибуллах, если вы будете представить Сахавату Джамалдину Запировичу, это благодарственное письмо от муфтията. И здесь у нас подпись нашего уважаемого муфтия. Пусть Всевышний примножит удел. Амин Аллах. Еще в конце у нас еще есть подарки для наших алимов, для наших алимов тоже. Это подарок от Симона здесь, от Турангийского джамаата, для нашего избранного великого алима Арсана подарок. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!
Субтитры
какие-то. Дорогой Рахман
حسرت برهن شرودون فشمن هاوغ الله شفاعت سئذنو قلوغ منغو سيدال ديدا كرشلها بيغي مرشد سندتا منتي قبول بتوبو يسو غفوغ درغو سيدال ديغي راهي يا غفور وفرن شن رقبو خيزي شيطان ناخق طولم قوة جين درغو سيدال دونغي صوني يا لطيف طوغو خطا يلدسا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبل حبيب الإرهاب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خوي بالخلق كلهم رسول سيكر بقول إسلام سيت لسورة أنصار المهجرة هدار الله حل النور حبيب صلح بالكون بناس روح بيشارة بيشاس قدو هرورة Какой день? Это самый счастливый день, наверное, человека, это мусульман. Открытые мечети, посещат ее самый больший баракат. Машаллах, очень, наверное, уранский джамаат, это, наверное, радуется. Вот. И кто, вот, наверное, вот эта мечеть, кто помог, да, хоть какой-то вклад сделал, им всем тоже, дай Аллах, чтобы возвысил Всевышний тысячи-тысячи раз каждый вечер. Также отдельный баркала Джамалу, который всегда помогает своему джамаату, и не только джамаату, всем мусульманам тоже, его семье и всем тоже. Дай Аллах, чтобы побольше таких мечетей везде, чтобы устроилось было, чтобы побольше обучали такие алимы нас. Всем здоровья, удачи в этом мире и том мире. Всего хорошего всем. Ассаламу алейкум. Дай Аллах всем здоровья, чтобы молиться там в мечети постоянно, все пять намазов, чтобы Всевышний Аллах нас оберег всех по Аллаху. Спасибо за это. Хаби алам бижарау хали дин хаби зеху карал коял таса аниги Аллах ду шукру хичин шули ялни жиракал рахмут сикару малин сабати дау битирхан харик ду цагу тамах Таубатун насухитун Расула сул шафаат Асхаб забазул баракат Аллаха камизе тоге Хелрот ларал шиназе Хезул нухта сабишун Суннат курал сунхарун Харин ижги бетерхан Ислам алда сухира Мауляя салли васа Лим даиман аба على حبيبك خوي بالخلق كلهم دائما بأبديا صلاة سلام في الله خلق خلق خيريا دور حبيب أحمد يا ربي برسنها به
حبيب سلخم جن روح وإن الما حزاشون صلاة سلام الداشون يا رب رزقي ثمتلي حبيب سلشفاعات هم نيجر مجلس الدا دان دي خراش نازي أمين الله يا الله أمين الله يا الله أمين الله يا الله قبل حبيبي تراها Assalamualaikum, Tadira Chara Hawal, Durang Dil Jamaat, Kinaz Gujaka, Barkalot Lesbotlumugu, Hani Nejir, Majgitra Huli Bayram Gikodu, Hani Racharasho. Sengit, Otsevese, Irgailda, Barkalot Lesbotlumugu, Hani Rachara, Halim Zavazi, Ezza Tzadak Rosulin, Hirvachuna Barakatki, Sengit, Asezu Barakat Kamunishki Tugegi. Киев из Синги Тадирача Рахалвази, Синги Хасса Баркала Клезботлумугу, Киннагу Росталги, Джамаата Шуракаш, Диргуракаш, Аунехлер Сахавадо Джамалдини. А Сахавадо Джамалдини са Бетерли Гехавун, Нехлер Ростал Халк, Цорлизи Гехавун, Хардина Берцина, Мажгит Базик Оана Нехледа, Колкав Замана Лжани. Хени Ахал Хехавуна Нехлер Росушлугил Хватируги Дуранга Сачаца, Росушла Чаца, Цинги Хепкин нашли Гук Артлун, Жив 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 Жоешли Хасса Кайдеш, Бетерли Гехавун, Джамалдин Цагук Арбакханук Артлун, Хежуш Хезевиз. Хединан Губаркал Клезботлумук, она Джамалдин Инсу Мухаммад Зафирил, Шай Шай Гуришлу Хевугу Нишлихан, Лижерусу Атлана Олду, Умру Хабунаниги, Хесту Гивук, она Кудия, Квар Толивук, она Хески Хан Нишлирусу Хуги Мажгит Люизевиз. Цинги, Цуги, Клезботлумук Губаркала, Нишлир Гурусу Хуга Джамаата, Хани Русу Хугизи, Русу Хуга Кватиру Гизи, Кинна Гухани Джамаата, Хани Квир, Багари Хавич, Чихечу Нишлир. Куме кабиз кочи хатави садахрук ана фикруяшниги садахрук анжет. Ертсинги хеп кин назугу бар кавот лезботлумугу. Ала сани бабура кверч аро кин назугу кири азари дивар хинабиги. Цинги нешлебугу хахит ина росу нешледе шалак удия жамаатечу анжижакха абиз койле хавалцы конатир нешлер жамаат алда сайнавун. Хеп ги цинги Удия Вишвугу Хан Хиростай, Эдин Хиросу и Кодохавун Хирач Арашлук, Сенги Цуги Шипхавили. Сенги Хадин Алим Завац Абу Хиха, Хаджи Сахавата Джамалдин Сахабура, Берцина Сайхатха, Мишлица и Слуги Хима Тавискеля, Чубогу Тезби Хиляру и Мажгит, Какараз Келя, Дин Хавискеля, Киназигу Сахли, Баркала Киназигу. Хаджи Абичугу Баркала Тлечу Хут Арачуватани, Абичугу Хут Арачуватани, Айбги Хабуги, Баркала.